протекает речкою. Летом здесь чудесно, просто к нам охотно едут гости. А еще добавить нужно, что живем мы очень дружно. И хотя мобил хватает, но никто не унывает. Капитальный ремонт клуба, и теперь мне просто любо вместе праздники встречать, песни петь и танцевать. Но проблем, конечно, много, это скверные дороги. Но надеемся мы все же, область нам еще поможет. В детском саде все в порядке, есть и детская площадка. Смена славная растет, сила наша не умрет. Молодежь еще рожает, население прибывает. Школа средняя у нас, педагоги высший класс. И в колхозе пашу сеют, и выращивать умеют. И найду и от коров, уж поверьте, будь здоров! ФАП построят непременно, и тогда-то уж, наверное, мы отлично заживем, мы подлечим и споем. Чтобы жить вот так достойно, у главы забот полно, и день и ночь за нас хлопочет. Ирина Геннадьевна, мы с вами заодно! Mm-hmm.